Добрый вечер. Почему человек боится оставаться один на один с дикой природой, я думаю, объяснять не нужно. Холод, голод, возможные встречи со зверьем. Но вот доцент Киевского университета туризма, экономики и права Сергей Гордиенко считает, что эти страхи не обоснованы. И собственным опытом, на собственном примере доказал, что даже находясь долгие месяцы, скажем, в Сахаре или в Антарктиде, можно выживать и добираться до пункта назначения. Потому что то, что называется выживанием, это по сути его профессия. Добрый вечер, Сергей Иванович. Присаживайтесь, пожалуйста. Сергей Иванович Гордиенко, профессиональный путешественник, специалист по экстремальному одиночному выживанию, историк-исследователь, писатель, академик Международной академии устойчивого развития общества и личности, действительный член Географического общества Украины и почетный член Географических обществ России и Соединенных Штатов Америки. Единственный человек в мире, который прошел пешком более 160 тысяч километров. Добрый вечер, Сергей Иванович. Добрый вечер. Вы знаете, вот по жизни всегда считал, что такой образ жизни, как у вас, это удел обычно одиноких людей. А у вас семья, дочери. Вот как домашние относятся к тому, что вы долгие месяцы вдали от них накручиваете свои суровые километры? Ну, изначально я хочу сказать, что это, в общем-то, не образ жизни, а предназначение, скажем так. И женщина, наверное, выбирает мужчину, а не мужчина женщину. Получается так, что есть и та, которая выбрала меня, собственно, изначально. Вот отрицание, должна ли быть семья у путешественника или у спортсмена, это, собственно, неверный такой вопрос. Я думаю, что все мы этого достойны, и, собственно, та семья, которая есть, это моя семья. Я знаю, что, конечно же, и нелегко, поскольку, наверное, обычные женщины имеют всегда под боком своего супруга, его возможности и так далее. Но, во всяком случае, не хотят этого, несомненно. Да, но, с другой стороны, наверное, чувство того, что определенная надежность, а главное, что это та судьба, которая нужна тебе. Тот человек, который нужен тебе, который является продолжением части твоей жизни, продолжением той темы. Вот, собственно, я так всегда считал и практически не ошибался, потому что я прожил с ней 27 лет, вот, и я не помню дня, где бы был поставлен вопрос, что этот брак случайный. Я слышал, что у вас с вашей нынешней женой было достаточно романтическое знакомство. Это так? Ну, скажем, наверное, для меня это весьма обычный вариант, хотя он звучит довольно-таки романтично, скажем так. Это были соревнования, где присутствовали различные клубы. Это тот период, когда спортивный туризм имел место в государстве, и он был, в общем-то, одной из важных вех по, скажем, воспитанию молодежи и так далее. Нам было тогда по 24 года, когда мы встретились, собственно, на соревнованиях. Я выполнял задачу, мне нужно было выйти по клифу, по стенке отрицательной, скажем, где-то около 3-4 метров. И у меня просто, скажем, не хватило той страховки, которая была необходима. Поэтому мне нужно были подать страховку сверху. Я подал сигнал, карабин немного приблизился ко мне, потом я услышал голос: если женишься на мне, то получишь карабин. В общем, женился. Да, я пообещал. И когда мы с ней встретились, она сказала, что она пошутила. Я сказал, что нет. Ясно. И все-таки, вот тот образ жизни, который у вас, скажите, вот как это бывает? Это с молоком матери? Или к этому нужно прийти, и какие-то внешние факторы на это влияют? Знаете, это как у Есенина «Божья дудка». Это неизвестно, откуда приходит, и приходит это извне. Если, допустим, это в генах, то это с молоком матери. Наверное, это нечто большее. Когда мне было 3 года, я стоял рядом с мамой, и я видел, что за поселок уходит дорога.
И вот мне казалось, что если я сейчас не вырвусь и не увижу, куда идет дорога, я просто умру. Настолько было сильное желание это познать. И я так понял, И все-таки что внутреннее состояние у вас было изначально. изначально, это пришло изначально. Я, наверное, с раннего детства понимал, что дорога – это моя основа. 1988 год. Руководил всесоюзной лыжной комсомольско-молодежной экспедицией с Кольского полуострова на Соловки, за что получил знак почета ЦК ВЛКСМ. 1990 год. Организатор первопрохождения Якутской реки Иркан, комплексной пешеводной экспедиции мастеров туризма. Результат – золотая медаль чемпионата Украины по спортивному туризму и звание мастера спорта. 1992 год. Руководил экспедицией в Приполярный и Полярный Урал, результатом которой стал фильм о северных шаманах и культах. 1993 год. Совершил одиночный пеший переход через тундру Таймыра. Я хочу вспомнить случай, который был с вами в Антарктиде. Вы провалились в трещину, и потом опытные полярники говорили о том, что после этого в одиночку выжить, так просто не бывает. Вы выжили, дошли домой. Но вот скажите честно, после этого, вот не прозвучала в душе такая потаенная мысль? Все к чертям. Жизнь так хороша, а грань вот эта между жизнью и смертью такая тонкая. Вы знаете, дело в том, что испуг, он приходит уже потом, после того, когда ты осознаешь всю эту ситуацию. Но эта ситуация не была случайной. Дело в том, что я был к этому готов, я знал, что иду по ледниковому щиту. Но вы же ее не планировали. Нет, я ее не планировал, но я знал, что это может произойти. В общем-то, человек, который не понимает этого, он просто либо безумец, либо... Я знал, что где-то это может произойти, но мой опыт, он определенно позволил бы мне, процент у меня был больше выжить, чем нет, скажем так. Но провал был действительно такой неординарный, и меня спасло, собственно, мое новое изобретение. Это санки Нансена, который использовал как пробку. То есть я пролетел несколько метров вниз, а они заклинили между, скажем, стенками ледниковой трещины, и я, собственно, смог вылезти уже потом назад. Знаете, наверное, не в этом случае, а были случаи, когда действительно я думал, что это все, это конец, но не потому, что там существуют какие-то опасности и так далее, а потому что накопилась усталость. И усталость, наверное, не физическая, а усталость от однообразия темы, скажем так. Вот. Но это длилось всегда недолго. Обычно, когда приходишь, все анализируешь и говоришь, нет, вот то, что это было не настоящее, а настоящее это впереди. Страх был, но полное желание отказаться от этого, пожалуй, не было никогда. 1995 год. Участие в международной экспедиции к Северному полюсу под руководством известного полярника Владимира Чукова. Гордиенко, первый в истории Украины, водрузил государственный флаг нашей страны на Северном полюсе. 1996-97 годы. Участник и инструктор по технике выживания в высоких широтах в составе первой украинской антарктической экспедиции около года работал в Антарктиде на станции «Академик Вернадский». 1997 год. За 7-месячный переход вдоль антарктического полуострова получил медаль Украинского антарктического центра. 1998 год. Сергей Гордиенко повторил путь к Северному полюсу в составе экспедиционной группы по программе МЧС Российской Федерации. После длительных переходов, вот происходит, и спустя время, естественно, происходит какая-то переоценка ценностей, какое-то по-иному понимание каких-то вещей в этом мире. Дело в том, что, безусловно, дорога, она очень сильно изменяет человека. Во-первых, проявляется первое качество – это возможности принятия решения, а уже все остальное потом. Я одиночка, и, собственно, хочу сказать, что это не какой-то минус, это, наоборот, плюс, поскольку моя тема, она определяет возможность созерцать, понимать, анализировать больше, чем если бы я с кем-то это делал. Вот. И, естественно, моей главной темой являются люди. Возвращаясь к ним, я больше понимаю, первое, что я действительно их люблю. Второе, я имею в виду не свою семью, я имею вообще человечество в общем, даже со всеми их грехами и так далее, все равно. Почему? Потому что в дороге мне приходилось видеть лучшие качества худших людей. И наоборот.
А поскольку все-таки я принадлежу этой части, я принадлежу этому виду Homo sapiens, мне бы не хотелось, чтобы мы исчезли. И естественно, моя деятельность помогает мне взглянуть с лучшей стороны и делать плюс цивилизации. Всегда плюс, не минус. Это для себя. А вот, ну, скажем, на таком примере. Вы прошли путь из варяг в греки, который известен, Бог знает с каких времен, с времен слова полку Игореве, да? И это было, если не ошибаюсь, 4000 километров, нет? Там было больше. Больше? Там, получается, где-то больше 6 тысяч. И потому 8 что- месяцев вышли, да? Да. После этого, вот какие мысли? Вот такое тщеславное ощущение «я это смог» или у этого есть какое-то практическое продолжение? Вы знаете, дело в том, что эта экспедиция, она не определилась как экстрим, который бы, ну, как бы, где я мог сказать себе, что это смог. Скажем, там были свои сложности, и, наверное, в большей степени те, которых я не ожидал, но с точки зрения исследователя для меня это было очень интересно, потому что это тот путь, который был проложен еще до меня, то есть до нас. Это наши предшественники, которые строили эту цивилизацию. Мне было просто интересно ощутить то, что могли ощутить они, и плюс познать главное, вот насколько правы те, которые пишут на сегодняшний день об этом маршруте. Я знаю очень много книг, но они оказались сложными по одной из причин. Многие там просто не были. Я работал с местным населением, они мне говорили о том, что, вы знаете, мы ни одну экспедицию, кроме тура Хейердала, здесь не видели. Это пытливый человек, который все-таки пошел по болотам в сапогах для того, чтобы выяснить, были какие-то, скажем, каналы вырыты в те времена и так далее. Но мне пришлось пережить очень сложный период. Это когда горели торфяники, я фактически почти задохнулся, как в свое время американский исследователь Берт. Вот, я почти дошел до Смоленска в полусознательном состоянии, потому что почти 2,5 месяца я был в зоне абсолютной задымленности, и ЦУ было у меня в легких. Экстрим присутствовал, но это была не та территория, где бы я мог сказать, да, я это сделал. Кстати, я, насколько знаю, ваши главные, единственные средства передвижения – это ноги, это байдарка, это тележка, это каяк. Я понимаю, что вот в таких условиях особенно много провизии с собой не возьмешь. Как вы питаетесь? Ведь жизнь в условиях, скажем так, огненной земли и северной земли, где вы побывали, ну, достаточно разная. Я хочу сказать, что, значит, ну, Я первое. потому что здесь одну схему какую-то не продумаешь. Ну, скажем так, я миграциолог, человек, который изучает перемещение живых организмов в пространстве, как, собственно, простейших, так и, собственно, человека. Вот. И, естественно, главная моя тема – это перемещение пространства без использования автотехнических средств. Те, которые являются костылем, и могут в любой момент исчезнуть. Весло, лыжи и ноги – это те простые устройства, которые нам даны. Вот, собственно, это и нужно развивать, это нужно поддерживать. Скажем, передвигаясь на большие пространства, я, собственно, доказываю то, что может человек. А все-таки насчет питания. Насчет питания. Ну, скажем так, вот когда говорят, я помню, было несколько статей, где было написано о том, что я собираюсь жить исключительно на подножном корме. Я хочу предупредить, что фактически ни один из, даже не путешественники, люди, попавшие в ситуацию, не могут прожить исключительно только на, скажем, альтернативном питании. То есть я не имею в виду рыбу, мясо и злаки, а я имею в виду то питание, которое очень сложно воспринимается нами. Это насекомые, это отдельные виды растительности, это живые организмы, которые не применяют пищу и так далее. Вот этот экстрим, он только для того, чтобы дойти до участка, где можно добыть нормальную пищу, скажем так. Но в большей степени, естественно, как и многие путешественники, я пользуюсь социумом, я пользуюсь цивилизацией, я покупаю необходимые продукты. Когда они у меня заканчиваются, я переключаюсь, естественно, на эту природу. тему. Да. Но, скажем, экстремальное питание у меня было, я его никогда не отрицал. В большей степени это были пресмыкающиеся и насекомые. Вот, морепродукты – это шикарный вариант. Вот, и даже сейчас я провожу школу азбуку выживания, академию выживания, где я, собственно, не просто предлагаю, я своих курсантов заставляю это делать по одной единственной причине. Если они пришли познать эту тему, они должны к этому относиться более проще. 1999 год. Сергей Гордиенко
создал экспедиционный центр «Соло Экстрим», цель которого – подготовка специалистов по выживанию и проведению экстремальных экспедиций. 1999-2000 годы. Прошел 19 тысяч километров вдоль Южной Америки от огненной земли до Сан-Паулу в Мексике. 2001 год. Одиночный переход по Сахаре из Марокко в Египет. 2002 год. Осуществил единоличную экспедицию протяженностью в 6 тысяч километров под названием «Белое и черное» по пути из Варяг в Греки от Северного Ледовитого океана до Черного моря. Скажите, у вас были самые разные встречи во время ваших переходов. Вот есть опасения в душе все-таки, с кем я встречусь, и в чей адрес эти опасения сориентированы, больше в сторону человека или диких животных? Вы знаете, вот эта проблема, которой я очень серьезно занимаюсь, человек-природа, это где, собственно, контакт с животным миром, он бывает, скажем, очень опасным, но это в меньшей степени, чем, собственно, встреча с человеком. Естественно, я был в регионах, где проходили военные действия, я был в регионах, где, собственно, я попадал на... Я бы не сказал, что это агрессивные люди, но, скажем, это ситуация, которая их привела к этому, да. Вот. И, наверное, все-таки человек – это более опасный вариант, чем животное. Ну вот у вас была встреча, я знаю, с беглыми заключенными, да? Это была опасная ситуация? Это были не беглые. Знаете, вот я встречался с беглыми заключенными, они ночевали какое-то время у меня. Даже, помню, был такой момент, когда я дал им, значит, половину своей еды, дал им кое-какое оружие, поскольку все-таки им пришлось пересекать участки диких регионов. Для меня не имеет значения, преступники они или еще, это просто люди, которые попали в беду. Вот. И когда они уходили, один из них признался: ты знаешь, сегодня ночью мы хотели тебя убить, но мы все решили иначе. Ты отнесся к нам так, как будто бы ты нас давно знаешь, скажем. Вот так. Кстати, в связи с этим, я с удивлением для себя узнал, что вы достаточно много лет работали в милиции, вы капитан милиции, если... Ну, в общем, да. Да. Вот этот опыт этой жизни, этой работы вам в нынешней жизни, он как-то... Дело в том, что я проработал почти в разных, скажем, отраслях внутренних дел. Вот, и, наверное, какую-то часть я все-таки работал и кинологом, то, что мне позволило узнать поведение животных очень глубоко. Вот, и, естественно, работал в уголовном розыске. Это мне помогло в будущем ориентироваться и правильно ориентироваться во время взаимоотношений с людьми. С людьми, которые настроены агрессивно и наоборот, естественно. Но я хочу сказать, что решение идти в одиночку тоже. Большая часть оперативников работают самостоятельно и принимают решения самостоятельно. Это, конечно же, плюс, который определил возможность моего дальнейшего одиночного пересечения пространства. К той теме, о которой мы уже говорили, люди, звери, где больше опасности. Я читал о том, что вам пришлось встретиться с Мишкой, которого вы там попугали перцем. Насколько это серьезно было и как пришлось с ним расставаться? Ну, как бы эта история, она уже настолько... И, кстати, я прошу прощения, она единственная или нет? Нет, она не единственная. Вот то, что было с перцем, это история, собственно, наверное, больше как бы комическая, чем более серьезная. Хотя хочу сказать, что красный перец – это, собственно, и не совсем мое изобретение. Я это применил, но мы знаем о том, что… Как это было? Красным перцем пользуются зачастую преступники, когда уходят от преследования, и просто собаки перестают брать след. Это тот вариант, который позволил мне применить в будущем красный перец против возможного, скажем, нападения медведя и так далее. Я обсыпал отдельные вещи, даже иногда заправлял клизму, как это не смешно, но нажимая, я ее выдавал в пространство. Но это была конкретная встреча с медведем? Да, это были конкретные встречи с белыми медведями, это в Арктике. Когда медведь очень подходил близко и, естественно, изучал обстановку, и это можно было сделать. Белый медведь и бурый не очень отличаются по поведению. Белый медведь абсолютный хищник, поэтому он идет навстречу любому неизвестному предмету, опасности очень легко. Вот, его прыжок составляет около 18 метров. Вот, вы можете представить, это почти 1,5 тонны. Это животное, которое не может бояться практически ничего. Вот, не подпускают очень близко.
Собственно, вот такой вот случай был, когда мне удалось выпустить облако перца, скажем, в пространство. Он это вдохнул, у него, собственно, там, по всему видимому, произошел паралич дыхательной системы, поскольку он буквально завалился на один бок. Вот, потом он не мог вдохнуть, мне пришлось ретироваться и уходить с этого места. Медведь потом поднялся, но я знаю, что у него больше желания подойти к человеку не будет, он понимает, что это. Я всегда советовал тем, кто идет, брать с собой красный перец. Ну а с медведем, скажем, более сложная ситуация, которая произошла вот у меня в последней экспедиции по БАМу, это встреча, контакт, и где мне пришлось вступить с ним в схватку. Собственно, мне удалось этого медведя убить. Вот, это уже бурый это медведь? Бурый медведь. Я хочу сказать, что я никогда не был сторонником охоты на медведей вообще, потому что я их, в принципе, боюсь. Это очень опасное, коварное, жесткое животное, но они мне глубоко интересны, как любой живой организм. Вот. Этот медведь выпасал меня 2 недели. То есть он выбрал меня как будущий кулинарный объект буквально с момента, как только мы встретились. Но встреча была, конечно, позавидует даже Стивен Кинг, поскольку начало это было примерно так. Когда я То есть все это время он вел наружную разведку? Да. Мы подходили к поселку, я подходил, мы, потому что потом он меня преследовал. Подходил к поселку Хани, и вот недалеко, в 2 километрах от поселка, было кладбище. И, по всему видимому, недавно произошли большое захоронение. И как раз, когда я проходил мимо этого кладбища, я обратил внимание на то, что кто-то копает, потому что первый выпавший снег, плюс какие-то комья земли, и я увидел морду медведя. То есть он разрыл, значит, этот гроб, он его вскрыл и начал уже этим питаться. Потом наши взгляды встретились. Нападения не было. Он отошел и ретировался на какое-то время. Но я понял, что мы с ним еще встретимся, потому что когда я пришел в Хани, там как раз в то время был участковый. Он сказал, мы ищем его. Он разорил очень много уже захоронений, но в то же время у нас пропадают люди. Через 4 дня после того, как я стартовал, я уже видел присутствие его. Это были отдельные следы, это были следы на деревьях, это были следы вокруг моего лагеря. То есть он кружил? Да, он оставлял свои погадки, и это значило только одно. Он готовил меня. Это была четкая подготовка к тому, что он просто хотел меня заставить бежать. Задача была в том, чтобы меня настичь и убить. Как раз через 2 недели встреча произошла перед поселком Юктали. Мне оставалось всего лишь где-то около 6 километров. И я заметил, что медведь стал появляться. Вот он появлялся сначала первый вечер, второй. А в этот вечер, когда я уже подходил к железке, он принял решение, потому что для людей оставалось совсем немного. Ну а поскольку я шел с тележкой, а тележка это небольшая рама на колесах велосипедных, все зависит от того, какая территория, я меняю колеса. Нападение было произведено именно на эту часть, то есть сзади меня, на тележку, поскольку он как бы представлял, что это часть моего тела. Естественно, благодаря этому, естественно, это тело колесо. Он ошибся. Да, отлетело колесо. Первый удар лапы и весь его вес пришелся на весь груз. А я хочу подчеркнуть, что медведи – это те животные, которые, значит, умертвляют свою жертву не зубами и не когтями. Они ломают ей позвоночник. Задача умертвления путем... Взять в объятия. Да. А потом они, собственно, уносят, дают какое-то время разложиться и потом едят. Сразу они не едят. Вот. И это все происходит в сумерки, потому что они сумеречные, днем медведь не нападает. Мне удалось... собственно, поскольку я ждал этого момента, у меня было такое стилизованное оружие, это штык, японский штык периода Первой мировой войны, вот, который был приделан к палке, вот, и держался на тонких резинках. То есть в момент, когда все это происходило, мне удалось выскочить из-под дышла, вырвать это импровизированное копье, развернувшись, нанести прямой удар ему в грудную клетку, в момент, когда он уже фактически поднимался. Это все сооружение осталось внутри, я сделал 5-6 шагов назад, не обнажая свою спину. Но это все, что бы я мог сделать. Нож, который я вытащил, ему бы не принес бы ему никаких... Но это все решило исход, да? Да, он сделал несколько шагов, он потом начал заваливаться на правую сторону и уходить. Я увидел, что он потерял ко мне интерес, я понял, жизненно важный центр пробит. Падал снег, я стоял на этом месте час, а потом я еще сидел на камне 2 часа. Вот у меня была обнаженная голова, она была покрыта снегом. Мне было очень легко после того, что, знаете, как вот, я не знаю, или послеоперационный какой-то период, или вроде бы как какой-то груз снят. Вернулся в Но я жизнь. ничего не соображал. То есть фактически я был вне всего этого. Мне было просто хорошо, был какой-то внутренний комфорт. И
Я избавился от самого главного. Прекратилось. Либо я бы умер, Или либо так, или этот так. ужас весь, который шел 2 недели. 2003 год. Гордиенко разработал и приступил к реализации комплексно-научно-культурологической одиночной экспедиции с пешеходным переходом и сплавом на каяке под названием «Solo Trans Global». Главная цель экспедиции – сбор материала о психологии выживания в экстремальных условиях. Декабрь 2003 – конец 2006 года. Длился первый этап экспедиции протяженностью в 15 тысяч километров от Севастополя до Владивостока. Весна 2007-2010 годы. Следующий этап экспедиции. В рамках этого этапа Гордиенко прошел Камчатку, Хоккайдо, весь БАМ и проплыл всю Обь от Новосибирска до Салехарда. Затем пересек Полярный Урал, дошел до Санкт-Петербурга и через Белоруссию вернулся в Украину. Сейчас Сергей Гордиенко готовится к третьему этапу – переходу по Западной Европе и бассейну Средиземного моря. Сереж, и все-таки, вот может в вашей жизни прийти час X, когда вы сядете и подумаете, пора становиться оседлым человеком. Только перед воротами Всевышнего. Я не думаю, я знаю точно, что моя тема для меня, пока я существую, она вечна. Вот, и вряд ли это произойдет. Ну, я не знаю, может быть, потеря памяти или еще что-то. Просто очень много задумано. Если удастся, то слава Богу, но дорога всегда останется для меня основой. Я благодарю вас за разговор. Спасибо. Вам спасибо большое. Возможно, кому-то жизнь Сергея Гордиенко покажется странной. Но давайте вспомним, не такие ли люди во все времена делали жизнь человечества более яркой и интересной? Впрочем, вы сами сумеете ответить на этот вопрос. Всего доброго.